Всем здравствуйте. Вчера Форда все закончил, выгнал, угнал его в сторону дома, там оставил. Загнал Ниву, после заправки на Газпроме стало подтраивать. Заехал на нефть, заправил. Вот. Ну, мне вообще говорят, что ее надо 92-м заправлять, я ее 95-м. Ой, надо будет подумать, как лучше. Тут октановое число не написано. Ладно, хрен с ним. Так, загнал, значит, что? Снял вчера дроссельную, помыл, поменял свечи, зажигание, так как, видите, штанами, блядь, надо выгнать ее, помыть. Свечи поставил новые и бронепровода. Вот. Залез снизу, глянул люфт на передние, надо передние крестовины купить, поменять. Сейчас слил масло, буду заливать вон ликвимоли. Масляный фильтр уже выкрутил. Вот. Надеюсь, Зёма не наебался. Тот, который нужен, не дал. ТСН, УЮ. Так, а ну-ка попробуем. Подходит он, нет? То ли бесподручно, то ли. Ну, вроде оно. Так, сейчас. Стоял, побежал, блядь. Откуда стекло? Берем так палец раз и на резиночку. Резинку обязательно надо по кругу так проходить, дабы было получше, одним словом. Затягиваем от руки. Не нужно его тянуть, блядь, с дуру тут. Ладно, пускай он постоит. Мало ли, может, еще что-то забежит. Но масло черное, блядь. Ну, сейчас зальем ему ликвимоли. Пущай потребляет. Вот. Ну и будем, ну, наверное, на улице выгоню, все-таки ополосну ее. А потом уже буду заниматься, снимать раздатку. Ну, думаю, может и коробку заодно скинуть, поменять сцепу. Выжимной мне не нравится, шумит, сука. Как-то так, а вон старые бронепровода валяются. Ладно. Так, все, маслице залил. Пробуем. Масло будет, конечно, веселее крутиться. Что-то уже грязное, черное прям такое было. Еще. Все отлично. Вот. Сука, раздатка эта ебаная. Ладно, полезем смотреть. Вчера еще печку тут разобрал, все, попродувал, пылюки было пиздец. Так-то радиатор прям ничего, а видимо там в закладных везде, ну в общем сжатым воздухом подул, везде все сдул. Вот в гуре, ух ты, блядь, вроде вчера откручивал, смотрел, ну маслице, да, видно, что я как поменял на Мицубаровская.
Вот под капотку боюсь мыть. Я в прошлый раз дунул чуть-чуть, блядь. И все, пиздец. Она как затроила нахуй, пока она не просохла. Хотя я и продувал везде все, но все равно троить начала. Вот. Так по лайту попробовать продуть. Ну, один хуй по грязи ездишь. Сейчас он, погода говнище везде стоит. Ну, сами видите по машине, что она вся в говне, блядь. Вот. Думаю, может сейчас все-таки выгоню, обдую. Ладно. Зема называется поднасрал, блядь. Вон, новое масло теперь там горит. Ебать. Назад выезжаю ополоснуть, блядь. Смотрю, шлейф. Ёбаный в рот, блядь. Фильтр, а он там болтается. Выкрутил, старый вкрутил, блядь. Ёбаный в рот, блядь. Ну, Зема. Ой, блядь. Ветрище еще на улице. Вон, видите, снизу, вон, все в масле, нахуй. Пиздец какой-то. А не Зема, нахуй. Масло дешевое. Ну, поеду. Буду разговаривать. Пущай возмещает. Как-то так. Так, все, машину ополоснул. Масло долил. Снял раздатку. Здесь, блядь, вчера нашел. Ну, сейчас искал опять. Есть и тут люфтик. И вот здесь межосевой он или как он, вот. У него тоже люфт. Ну, двумя руками когда пробуешь, вот тут люфтит. То есть вот этому тоже пизда. Сейчас выкатываю ее, отмываю, еду в магазин. Так, подбил, воздухом дунул. Сейчас пью кофе. Ноги промокли, штаны. И еду в магазин. Съездил в магазин, взял, короче, передний шрус на, ну, как, привод. На шрусах задний, на шрусах. Подумал, думаю, вот это каждый раз с крестовинами ебаться, да ну их нахуй. Взял подшипники на раздатку. Новую раздатку взял в руки, у нее примерно такие же люфты. Вот. На раздатку взял подушки, которые держат непосредственно, потому что там, я смотрю, уже подушечки такие подуставшие. И межосевой. Это новые гайки. Здесь шпильки идут. И межосевой вот такой взял. Тоже новый. Фирма Карданнику какой-то. Ну, короче. Трайли. Вот. Потому что у меня есть люфтик. Здесь нету этого люфта. Как-то так. Прикупились. Вот. Теперь что? Нужно еще снять коробку. Ну, если уж сняли раздатку. Поменять сцепление. Ладно, сейчас распакую, посмотрю, что у нас в комплекте. Валео. В комплекте у нас выжимной новый. Ну, направляющий, центровочный. Вот. Сам диск. Вот такой. И корзина. Осталось теперь только снять коробку, поменять все это дело и поставить назад с заменой масла сразу. Как-то так. Ладно, надо попить кофе, обмозговать все это дело. Приехал дядька, говорит, нехуй лезть в раздатку, говорит, это все нормально. Люфты вот на этой хуйне. Вот, на вот этой. Он говорит, туда не лезть. А я уже подшипники взял. Дядька считает, что это норм. Не, вот он люфт прям слышно. Нормально. Для советской машины это не люфт. А, то есть так, не прыгай, масло не выливается, значит нормально. Нефиг мешать механизму работать. Ну, тоже вариант. Я часто использую это слово. Все. Да, хорошо. Так, все, я тогда сейчас съезжу
сына со школы заберу, потом Лизу с садика. Да, не зря я их новые взял, вон они потрескавшиеся. Треснулись. Подсвети фонариком, говорят. Вот сюда. 500 рублей. 1 200 000, блядь. Ну, весь в трещинах, блядь. А с той стороны? Да, он и здесь, и... А ну-ка, Серега, дай мне. Да, и вон он на самом... Да, он весь потресканный, нахуй. Ну вот, может, еще от этого люфтик. То есть, ну я тоже на нее глядел, думаю, блядь, стоит, не стоит, блядь. Это я новую уже купил, а то я поменяю. Ну да. Так ты не так проверяешь, надо вот тут держать и вот так крутить. Вот, пробуй. Видишь? Так понятно. Тут даже можно ничего не держать. Так не проверяется, заебал ты. Ты же проверяешь его вот так. У нас этот. Ясно. Ну ладно, один хуй. Что, сцепление сегодня в ночь меняю. Тогда на раздатке меняю промежуточный вал. Вставляю И на вас место подушки. Потом ждет незабываемое видео с рандеву с Ауди. Нахуй она мне нужна твоя Ауди, сам делай. Ладно. Так как дядька сказал не трогать, поменял я подушки, открутил старый межосевой, открутил коробку, ну этот все в бок пока, открутил коробку. Коробка на 4 болтах держится, плюс стартер, ничего сложного. Вот. По выжимному. О, пизда ему. Так. Эх, блядь. Да что у тебя, блядь? Так, ладно, 2 руки нужно. Поебавшись, открутил я сцепление. Ёпся, покажу с чем. А вот тут уже все, ребер вообще не осталось. Что у нас тут стояло? Аутотехник. А здесь Валео. Корзина, главное, Валео. О, видите, сцепление вот оно высыпается. А чё ёпся? Вот он, последний болтик, блядь. Я его не мог открутить. Его засадили туда, пиздец. Вот. Ну, в общем, и зубилом, и потом болгаркой надрезал его, ударной отверткой. Но вот такой он, блядь. Выкрутил. Так, здесь надо почистить все и вытащить. Ну, подшипник нормальный. Вот. Не слышно посторонних звуков, крутится хорошо. Как-то так. Ладно. Сейчас возьмем тряпочку, все здесь подочищаем. Вот. Маховик не пережженный. Нормально. Можно будет собирать на место. Вот так. Ладно. Так. Но новую корзину со сцеплением я поставил. Все это на фиксатор резьбы. Болтик нашел. Вот он у меня был один. Ну не один, там еще есть. Так, здесь собрал коробку. Видите, тоже сцепа. Коробку вытащил на улицу, уже керхером оббил. Так. Это все в печку, упаковки. Вот. Керхером оббил. Сейчас еще надо вытащить этот тоже оббить. Скажите, я вам скажу.
и залил пеной. Потому что, ну, черная это оббилась, но все равно осталось. Так, вот эту надо еще оббить, вытащить. Вилку. Вилка вроде нормальная, так выработки не видно. Ну вот. До этого дядя оббить. Ой. Ну, по возможности, что можно, то отмываем, пока погода позволяет. Вот. Так, это, там где-то у меня резинка. О, еще резинку эту помыть. Так, старый выжимной. Пизда ему. Резиночку помыть, чтобы она почище была. Как-то так. Так, коробку отмыл. Продул ее. Обратил внимание, что вот она кулиса. Отломана пипка. Вот это. Она в рычаге осталась. То есть надо купить или кулису, ну вот эту вот, и поставить новую. Потому что рычаг из-за этого имеет люфт. Вот. Так-то вроде что-то отмывал. Перед сборкой надо будет все смазать. Масло в коробке тоже поменяю. Ну ладно, продолжаю. Блять, слов нет, одни эмоции, ебать. Во! Неизвестный абонент. Заехал, купил, блядь. 1600, вот это хуйня. А вот это, блядь, 950. Если в сборе на болтах просто 3200. Охуеть. Про цены на наши, блядь, отечественные машины, на запчасти, это пиздец какой-то. Они дороже, чем на иномарке. Блядь, привод. Хули там того, ну привод, простой привод, да? Ну как правильно, кардан, блядь. На передний мост, блядь, 20 тысяч. На задний 18 или 16, я уж не помню. Ну, блядь, просто такой вопрос там, ну, за что? Реально, ну там за что? Цены ёбнутся. Межвал, который промежуточный. Блядь, да кто-то вот заебал. Опять Сбербанк, нахуй. Алло. Некогда было снимать. Перебрал кулису. Удобнее зажимать в тиски. Первый раз перебирал, осыпалась вся, магнитиком подоставал. Там 4 пружинки и 2 направляющие. Все собрал, здесь все смазал, поставил выжимной. Смазывается где втулка, ну где вилка ходит. Потом вот тут пятак смазывается, чтобы скользящий эффект был. Ну и здесь все это смазалось. Ну и все, ее можно монтировать на место. Как-то так. Вот. Ладно. Надо заниматься. Так, коробку, ну, я пока на 3 болта закрутил конкретно, 4-й сверху еще не крутил. Разница, блядь. Ставлю, оно задевает. Будем модернизировать. В рот ноги, сука. Я еще когда брал, говорю, у меня, говорю, там почему-то, ну, стоит стальной. А этот алюминиевый. Надо, короче, миллиметра 4-5 получается открутить. Блядь. Ну, снять. Сука.
алюминий это вам не сталь, блядь. Ее резать, она, сука, мягкая, блядь. Зажимай диск. А за ручкой спуститься в падлу. Вот. Так, ну должно помочь. С горем пополам все поставил, машину завел, проверил, работает. Так, вроде везде все. Блять, башкой выебался. В норме, маслице поменяем. Так, сейчас надо ставить раздатку. Ебаная шумоизоляция. С ней грязь летит. Так, ну, после того, как попьем кофе. Здесь затянул, коробку не стал протягивать. Коробку надо... Хотя завел она, по-моему, встала. Коробку можно, наверное, протянуть. А вот раздатку потом. Сейчас устанавливаю коробку раздаточную. Вот. На свое место. Сколько тут, блядь, всяких болтиков и гаечек на Ниве, это пиздец. Вроде бы хуяк-хуяк, а по итогу нет. Вот. Так, датчик скорости я открутил, чтобы он не мешался прикручивать вот эту, как ее, промежуточную муфту, или как правильно она называется. Так, гайки взял новые, ибо нехуй. Ой, блядь. Так. Да ёб твою мать, нихуя. То не так, то это не сяк. Так. Пропускаем опять. Ага, вроде бы попало. Будем нажагуливать. Так, это все новое. Это новое. Подушки завести надо маленько. Работает пускай. Чтоб на свою от вибрации место село. Потом раздатку затянуть. Привода новые. Ну, тут по низу все новое. СС-20. Анна, женушка Савина. Готово. В заднем мосту я менял масло. Слил с переднего, слил с коробки и слил с раздатки. Она не пробки там лежат. Сейчас заменю сразу на новое, чтобы уже, ну, знать, что все новенькое. Ну вот. Берем шприц, берем масло. Вот оно у нас. И заливаем. Новое масло залили. Заводим где-то на минутку. Проверить. Сцепление вообще не чувствуется. Как бы вот так. Теперь надо собирать на минуту. Зачем запускаем? Чтобы отрегулировалась там раздатка, ну, чтобы все стало на место. Так, надо будет еще часы настроить, только вспомнить бы как. Точно, вот так. Время у нас
Всем здрасте. Ну, вроде все. Сейчас погудит еще чуть-чуть. Будем глушить. Так, это что у нас? Блокировка включена. Выключена. Работает, видите, датчик. Так. Ну да, блокируешь, как загорается. Сейчас потарахтит, чтобы потом затянуть. Готово. Так, получается. Короче, на этой Ниве я проехал километров 200 максимум. За это время были поменены привод левый, короче, привода передние, шаровые все соленблоки, на стабилизатор, амортизаторы, шланжики тормозные, потом на моста карданы сегодня были заменены, сцепление с маховиком, с выжимным в сборе, промежуточный вал, получается, тоже сегодня поменял, подпоры под пружины поменял, масло в двигателе, масло в переднем мосту, в коробке, в раздатке, в заднем. Свечи, масляный фильтр. Что-то еще брали. Что-то еще. Что не вспомню. Ну, тяги задние. В общем, ходовая у нее вся новая. Кроме, надеюсь, пока не надо будет менять. Скажите, я вам скажу. Амортизаторы, все собрал. Передние ступичные подшипники. О, вспомнил, как их зовут. Так, кранчик печки, антифриз, термостат. В гуре масло, шланги гура. Что еще? Помню, что до хера работы проделано. Что уже не вспомню. И это буквально вот меньше месяца это я все сделал. Да. Нива это такая штука. Ну, в итоге все. Закончили. Надеюсь, поездим. Так, и надо будет собраться, колеса достать, перешиповать, потом переобуть на это литье. Ладненько. Всем до следующих встреч. Всем пока. Следующая будет или Audi, или Волга, которая у меня на улице стоит, не запускается. Ну, скорее всего, Волга. Почему? Потому что на Audi слишком долго ждать масляный насос. Вот. Малой, ну, младший брат, сегодня уволился с Газпрома. Говорит, нахуй он нужен. Чисто бизнесом занялся. Заебала его вахта. Нам пока нельзя. Ладно, все, всем пока.